Пробег на ней 8600 километров. Для демонтажа все. Стрекозу мы сняли. Вкручивается в металл. Делает это вообще все, что угодно. В принципе, все. Он гений, и он предложил такую тему. Он говорит, во-первых, друзья, всем привет! Сегодня ролик будет посвящен нестандартному автомобилю в нашем контексте, да? Но очень интересная неисправность, и я не удержался, чтобы вам о ней не рассказать и не показать, как мы ее, по крайней мере, попробуем устранить. Немножко о машине. Ребят, машина у нас 23-го года выпуска, Hyundai Santa Fe. Пробег на ней 8600 километров, но на самом деле пробег тут мало имеет значения. Потому что проблема, о которой мы сегодня будем говорить, она началась, как только человек получил этот автомобиль. Пригнали его с Казахстана, но это никакого отношения не имеет к казахам, хочу сразу сказать. Просто так исторически случилось, что этот автомобиль в Самару попал из Казахстана. К дилеру обращаться почему-то, со слов владельца этого автомобиля, кстати, Димас, тебе огромный привет, спасибо, что нам тачку оставил на осмотр и на ремонт, и на съемки. Вот. Где он ехать не может, как он сказал, я так до конца не понял, почему. Вот. Но я порылся в интернете, и по проблеме есть небольшая информация. Итак, показываю проблему. Вот у нас автомобиль запущен. Как мы знаем, здесь у нас усиление руля, электрический усилитель руля. Он расположен в рулевой колонке, то есть здесь в салоне, вот под этим кожухом. И слушаем теперь очень внимательно, когда вращаем рулем. Слышали характерные два щелчка таких в конце. Вот, я сейчас напряг, да, усилитель. Возвращаю назад. Тук-тук. Опять два стука. Отвратительный звук. Он не совсем в крайних положениях, будет неправильно так сказать. Когда у колес появляется нагрузка, то есть когда у нас идет нагрузка на сам усилитель, тогда проявляются эти мерзкие щелчки. Еще раз. Вот, я сейчас назад из крайнего положения уводил руль, он щелкнул. Плавно. И это с нуля километров. Так вот, какую информацию я нарыл? Вроде как дилеры даже меняют электроусилители по гарантии. Тут какой-то конструктивный просчет в какой-то втулке. Ну, у нас руль имеет регулировку как по вертикали, так и вперед-назад. Поэтому усилитель закреплен, как минимум, там должна быть одна такая хорошая втулка, по которой, собственно, весь рулевой вал с усилителем будет у нас скользить. Так вот, я нашел информацию, что эта втулка вроде как длиннее, чем положено, и она там не упирается своими местами, соответственно, работает какая-то другая часть. То ли в корпусе эту втулку проворачивает по алюминиевому корпусу, и получается, когда мы в крайнее положение уводим, усилитель на этой втулке, он немного начинает отклоняться, сам корпус, так как там вся конструкция достаточно жиденькая, и он издает звук, характерный щелчок. Так, сейчас мы получим доступ сначала к усилителю, снимем руль, снимем кожухи, обшивку и вернемся к съемкам. Естественно, сначала нужно снять клемму с аккумулятора. Да, ребят, можете посмотреть салончик, тут даже вон пленочка еще у нас присутствует, здесь пленочка. Сейчас мы эту девственность-то и нарушим. Хочу сразу отметить, что на самом деле я буду первый раз снимать рулевой вал с данного автомобиля. И пока кручу то, что вижу. Ну, например, саморез, вот здесь я вижу крепление нижнего кожуха. Сейчас мы его открутим. Прям крестовая отвертка? Да, кстати, корейцы очень любят крестовые отвертки. Очень любят. Дальше, ребята, вот по классике. Поворачиваем руль сюда, смотрим. Здесь у нас нет крепежей. Слева тоже. Значит, саморезов больше нет. Поэтому аккуратненько надавливаем, вот примерно где мы чувствуем, что должны быть защелки. Представляете, я просто почувствовал, что они там могут быть. И у нас снялся верхний кожух.
Нижний кожух мы видим, что он прикручен также на двух саморезах, которые мы открутим отсюда. Конечно, все это делать удобнее без руля, но скажу вам честно, подушку снять будет удобнее без кожухов. Поэтому, так как с рулем можно снять кожухи, когда руль у нас на месте, значит, мы сначала снимем кожухи, а собирать уже будем в обратной последовательности. Ага. Так. Да, регулировка мешает. Мы выдвигаем полностью на себя и вверх. Так, сдернули кожух вниз. И аккуратно выводим из регулировки, из рычага регулировки положения руля. Не так легко, он хочет оттуда выйти, как хотелось бы мне этого. Ага. Есть. Вот одно место у нас, где крепится. Два, когда мы сняли верхний кожух. Как видите, ничего не повреждено, пленка на месте. Так, ребят, теперь мы снимаем подушку безопасности, чтобы снять руль. Здесь реализовано это очень круто. Но, к сожалению, показать, как это реализовано, я смогу только когда сниму подушку. Как вы видели, я особо никуда не целился. У нас есть 3 специальных отверстия для демонтажа. Все, подушка сама отпала. Я считаю, это лучшая фиксация, которую когда-либо видел. Так, снял первый разъем. Вот это вот. Просто сдернул. Далее у нас тут фиксация жгута. Высвобождаем жгут. Так, ребят, дальше снимаем разъем с подушки безопасности. Для этого мы видим 2 желтых фиксатора. Они подпружинены. Они с 2 сторон, как вы можете заметить. То есть вот я их приподнимаю, они пружинят. Удобнее, конечно, будет ногтями поддеть. И я их приподнимаю. Сейчас еще раз покажу. Вот оранжевый фиксатор я поднял. И вот эти защелки у меня освобождаются. Разъем сам слетает. Ничего сложного. Так, что же я давил? Смотрим. Пружины и подпружиненные фиксаторы. То есть по факту я сдавливал вот эти фиксаторы. Со всех 3 сторон. Офигенный просто вариант исполнения фиксации подушки. Смотришь. Да, что же их давит? Через заднее отверстие мы пластиковым упором, вот я его поддавливаю, соответственно, вот этот пластик, он надавливает на фиксатор стальной уже. И подушка сама спадает. Да, у нас 3 места фиксации. Далее нам необходимо сдернуть центральный разъем. Для этого вот мы нажимаем вот на этот белый флажок и вытягиваем разъем на себя. Все. Один разъем на весь руль. И разъем на подушку у нас останется на шлейфе. Далее берем головку на 21 и вороток и откручиваем болт крепления рулевого колеса. Лучше делать с помощником. Один удерживает руль. Ни в коем случае не делаем упор на блокиратор руля. Так, мы сорвали болт. Идет он достаточно туго. Болт с фиксатором резьбы. Так что нам необходимо будет освежить фиксатор. Так, далее полностью не ослабляем болт. Потихоньку раскачиваем руль. Все. Руль раскачали. Видим, что по шлицам он ходит. Затем уже полностью раскручиваем болт. Фиксатор резьбы присутствует. У нас есть заводские метки. 3 широких шлица, даже 4 получается. Ну и красная маркировочная. Тут ошибиться будет очень сложно. Далее аккуратно снимаем руль. Не забываем, что нам нужно пропустить через рулевое колесо разъем на подушку безопасности. Все. И оставляем в таком положении. Руль с лепестками у нас снят. Так, далее, друзья, смотрим, да, у нас есть специальная метка. Вот мы совмещаем 2 стрелки. Это нулевое положение шлейфа. То есть колеса у нас смотрят прямо вперед. Мы знаем, что руль у нас не заблокирован, колеса не крутим. Руль мы снимали, он был ровный. И затем перед установкой нам нужно будет снять, поставить шлейф в такое же положение. Все, вот у нас 0, стрелка к стрелке. Далее отщелкиваем 2 защелки справа и слева. Снизу у нас отошел шлейф под рулевой.
И одна защелка сверху. Ее уже с помощью вот крючка весьма удобно поддеть. Угу. Вытаскиваем из себя, переворачиваем и снимаем разъемы. Флажок на белом, по центру надавливаем. Желтый разъем немного хитрее. Его нужно оттянуть, вытянуть на себя, он подпружинен. И в момент, когда мы вытянули на себя, демонтируем. И в таком же положении, ни в коем случае не делая обороты, так как у нас здесь обычный шлейф, вон через окошко видно его, вон лента. Обычный шлейф, который, если вы поставите не в правильном положении, он может у вас порваться. Далее, чтобы не сломать, не повредить, мы снимем подрулевой переключатель. Кстати, очень интересный факт, что подрулевой переключатель, вот всю эту сборку очень часто называют стрекозой. Я вообще не понимаю, вообще же не похоже на стрекозу. Ну ладно, видим болты, крутим. Тут винты. Угу. Раз. И вот здесь два. Сверху и снизу. Ага, пошел. Вытаскиваем, надавливаем стандартный флажок и стягиваем разъем. Стрекозу мы сняли. Так, ребят, доступ к верхним гайкам мы получили. Вот справа и слева. Соответственно, вот гайки. Их пока крутить не будем, чтобы у нас вал как бы был зафиксирован, жесткий. Далее необходимо доступ получить к нижнему болту, и чтобы мы смогли спокойно снять весь электроусилитель. Для этого мы снимем вот этот кожух. Кожух. Так, я вижу разъем BD на нем. Я вижу блок. Блок у меня, скорее всего, останется на месте, да. Как видите, я пока еще ничего здесь не открутил. Не, боковинку, наверное, сниму. Ладно. Так, давайте поверху его освободим. Здесь у меня тоже защелки. Ага. Все делаем аккуратно. Так, я вижу скрытый болт. Так, видим скрытый болт. Открываем. Саморез под крест. Для 3 саморезов? Обязательно. Так, видим, у нас появился ход у панели. Щупаем. Ну вот хочется вот эту заглушку мне снять. Она повлечет еще ряд демонтажей. Обожаю разбирать салон первый раз и без инструкции. Это очень круто. Сейчас мне надо заглянуть, чтобы посмотреть. Так, ребята, я все-таки решил снять боковинку. К тому же я могу с обратной стороны ее оттянуть, надавить нужные мне защелки. Здесь уже мешает уплотнитель двери. Его немного мы... Ага. Есть. Так, ну и как и предполагалось, у нас имеются скрытые болты. Вот, как обычно, низ весь прикручен. Так, один снизу и один вот сверху сбоку. Так, они разные. Этот вкручивается в металл. Разъем BD можно, в принципе, снять. Наверное, мы снимем, но вам это не обязательно будет делать. Так как мы видим, что у нас отличный, шикарный просто доступ к электроусилителю руля. И мы с ним можем делать тут вообще все, что угодно. Ну, конечно, мы его будем снимать. Ребята, разъем я снял. Здесь по бокам просто было 2 фиксатора. И он из стального вот этого кронштейна выпадает просто. Так, еще раз проверяем. Защелка 1, 2, 3. Саморез. Все просто. Так, ребят, далее нам нужно отключить основную часть проводки, которая идет, которая проложена по автомобилю и подходит к усилителю. Здесь очень интересные разъемы. Они с двойной фиксацией. То есть, видели, да, вот синий фиксатор я сдвинул. И только после этого я могу нажать на лепесток, чтобы снять разъем. Пока не сдвинете синий фиксатор, сейчас еще раз, вот я его сдвинул, и после этого флажок нажимается. Пока фиксатор задвинут, флажок не нажимается. Так, с силовым разъемом то же самое.
Я его даже не видел, просто смекнул, как он снимается. Тут желтый флажок я отодвинул и нажал на серый фиксатор. Так, далее освобождаем жгуты аккуратно, чтобы потом нам все защелкнуть в штатные места. Видите, я даже без специнструмента освободил жгут. Раз. Тут менее удобно. Не позволяйте никогда никому откусывать вот эти вот штатные фиксаторы, вот эти хомуты. Потому что они очень хорошо держат жгут в своих местах. И даже установка в будущем, когда мы будем все собирать, нам достаточно будет просто немножко вот эти фиксаторы, я вот их немножко подгибаю, чтобы они разжались посильнее. И защелкиваем просто все на месте. Очень удобно. И очень быстро получится. Чуть-чуть помучились, чтобы снять, зато собираем с кайфом. Доступ шикарный, педальный узел не мешает. Это можно еще сделать предельно аккуратно. Так, у нас остался один разъем на замке зажигания. Я его сниму и покажу, как снимается. Вот белый разъем, флажок надавливаем, он снимается. Никаких дополнительных фиксаций у него нет. Все, усилитель готов к тому, чтобы его открутили. Но сначала небольшая рекламная пауза. Ребят, на самом деле при сборке, даже при демонтаже мы пользуемся большим количеством химии. Компания Rainwell делает шикарную химию по доступным ценам. Силиконовая смазка универсальная, она здесь будет просто незаменима. Я обязательно обрабатываю силиконовой смазкой все пластиковые элементы, где защелки входят в пластик. Пластик к пластику имеет свойство скрипеть. После обработки силикона у вас и защелки зайдут со стопроцентной гарантией, что они не сломаются и не будет в дальнейшем никаких скрипов. Поэтому при сборке рекомендую Rainwell. Все ссылочки в описании. Так, ребят, для начала откручиваем карданный вал, в данном случае головка на 14. Кардан снизу мы откручивать не будем, только сверху, так как у нас карданчик здесь телескопический, новый, ходит шикарно. Единственный момент, что после этой операции нужно будет вернуть кардан в абсолютно исходное положение. Желательно, конечно, сделать метку. Мы видим здесь широкий выступ, сейчас замаркируем здесь шлицевую. Ну, вообще, конечно, в идеале после этой процедуры съездить на схождение, убедиться, что все на месте. Как видите, вал снялся легко, телескопичка работает отлично. Ну и все. И все. Теперь нам необходимо открутить вот этот коварный болт ключом на 14, который этот болт как раз крепит нашу втулку, которая нас сейчас интересует. Он проходит сквозь вал и крепит нижнюю часть электроусилителя к кузову. Так, я использую трещоточный ключ на 14, очень удобно. Полностью выкручиваем болт, извлекаем его, дальше переходим к гайкам. Усилитель имеет вес, поэтому болт может от рук у вас не идти. Так выглядит болт, шайба, гровер, болт. Так, все, усилитель повис на специальном кронштейне, он не выпадает. И сейчас откручиваем две вот эти гайки. В моем случае головка на 12. Как видите, усилитель начал очень сильно двигаться и падать. Забавный. Так, теперь нам необходимо стянуть немного вниз со шпилек и вытянуть на себя весь усилитель. В принципе, все. Так, ребят, усилитель снят. Пока я особо не представляю, что я с ним буду делать. Давайте сначала проверим муфту. Муфта, у нас есть эластичная муфта. Ну да, она резиновая, должна быть эластичная. Для этого мы открутим 3 болта крепления мотора и аккуратно извлечем его. Вот, мы видим, что вот эта часть у нас двигает редукторную часть вот, через специальную резиновую муфту. Внимательно ее осматриваем. Она у нас
вся в идеале, никакой деформации нет, она вот такая достаточно плотная и мягкая в тот же момент. Частое явление, когда разбивает именно эту муфту, вот, достаточно часто, много очень информации по ней, что на каких-то годах выпуска она была даже низкого качества, но, как вы видите, с ней сейчас проблем нет. Я вот внимательно осмотрев все, нашел одно место набивки, это вот этот угол. Вот мы видим, здесь набивка такая, явно не заводская. Вот это вот шлифовка и набивка. Это вот как раз ограничение, когда мы раскручиваем весь рулевой вал, у нас ложится кронштейн именно нижней частью. Верхняя никак не может сдевать, поэтому смею предположить, что звук идет отсюда. Но почему? Смотрим, вот здесь у нас имеется вот такого формата втулка. Стальная, и у нее две пластиковые обоймы. То есть она, по идее, у нас втулка стальная должна быть зажата жестко. И когда мы руль пытаемся отрегулировать, вот она у нас ходит. Ничего такого, ничего сверхъестественного. Эта втулка нужна для регулировки руля именно в плоскости, в вертикали. Вот, когда я только снял, я втулку этим же инструментом зажимал, вращал, и у меня вращалась наружная пластиковая втулка. Сейчас я ее попробую снять и показать. Вот так это все выглядит. Вот мы видим, что это просто пластиковая втулка, разрезная, которая устанавливается непосредственно в сам усилитель. Теперь вопрос. Так как вот мы видим здесь шлицевую часть внутри, да, то есть предположим, что она как бы должна цепляться за саму втулку. И я, если честно, не понимаю, так как у меня одна втулка проворачивалась в корпусе, в алюминиевом, а другая стояла на месте. И так как вот здесь шлицевой части я не вижу, я все-таки думаю, что вот эти пластиковые втулки должны стоять на месте и вращаться вместе в корпусе, в алюминиевом корпусе. Не знаю, может быть, я не прав, обязательно напишите в комментах. Так вот, какую информацию я нашел? Я нашел информацию о том, что вот эта стальная втулка, она имеет длину на 2 мм больше, ну, на 2 мм, скажем, больше, чем та расчетная длина, которую определил человек, который когда-то делал. То есть он что сделал? Он снял по миллиметру толщину этой втулки, и получилось, что вал рулевой зажался сильнее, и, соответственно, кронштейн зажал и пластиковые втулки. То есть в оси начал ходить, в пластиковые втулки начали ходить именно в корпусе. Да, ребята, еще меня смущает, что у нас на пластиковой втулке, опять-таки, повторюсь, вот здесь шлицевая часть есть, да, здесь наружки нет. Ладно. А дальше вот здесь есть специальные такие упоры, которые якобы должны вставать и не давать втулке прокручиваться, как и на стальной втулке. Но еще раз хочу сказать, что у меня пластиковая втулка вращалась в корпусе только в одном месте. И когда стоял усилитель на месте, он имел люфт вот на этой втулке. То есть он вроде как бы зажат, но так как втулка стальная, она длиннее, вал по пластиковым втулкам начинал гулять и биться корпусом, и, соответственно, вот этой частью биться об ограничитель, он просто его сворачивал, то есть он вот так вот имел большой люфт. Сейчас что мы сделаем? Мы снимем немного со втулки, со стальной, ну, я думаю, не по миллиметру, по полмиллиметра. Соответственно, у нас обожмутся и пластиковые, и, по идее, вот этот люфт должен уйти. Сейчас я это сделаю, все соберу, а результат вам уже покажу. Короче, ребят, подошел Лешка, он говорит, я испачкался, я не хочу в кадр пока, я грязненький. Сам такой хорошенький, говорит, где я хорошенький? Я весь грязный, у меня руки грязные. В общем, он гений, и он предложил такую тему. Он говорит, во-первых, чтобы были пути отступления, пилить сразу не будем. Он предложил, мы поставим резиновые уплотнители под вот эти места на втулках. Во-первых, это реально даст толщину именно втулкам, чтобы они обжались у нас, то, что мы хотим. И вот, дадут вращение легкое, и у нас будет родная непильная втулка. Я думаю, вариант отличный, рабочий, по крайней мере для теста, для проверки он подходит идеально. Поэтому вставляем втулку на место и внедряем пластиковую модифицированную втулку. Проверяем.
Щелчок только в упоре. Знаете, влево. Один раз сейчас я его услышал, и больше нет. Надо, чтобы на земле колеса стояли, а не на плитке. Не знаю насчет результата, немножко я сомневаюсь. Мне там не нравится сам кронштейн, к которому прикручен электроусилитель. Какой-то он жиденький. Он играет, в принципе, металл. Когда играет, он тоже может издавать щелчки. Но, тем не менее, сейчас стало явно лучше. Надо покататься, посмотреть, будет ли прогрессия. Возможно, надо побольше резины, конечно, подложить. Но что-то я уже сомневаюсь. Я сейчас смотрю, у меня там все четко зажато в этом месте, где втулка стоит, мертво. В любом случае у вас будет, если что, инструкция, как снять подушку и руль, усилитель. Может быть, кому-нибудь пригодится. Если кто-то пробовал, либо кто работает у дилеров, знает о косяке вот с этими щелчками, обязательно отпишите в комментариях, либо просто свои идеи, мысли и догадки. Будет интересно. На этом все. Благодарю за внимание. Не забывайте про ссылочки в описании. Там много полезной инфы. Можно задонатить нашему каналу, заодно задать вопрос или записаться в наш сервис к ребятам, ко мне, и починить машину честно и хорошо. На этом все. Благодарю за внимание. Всем пока.